психологической группы – групп, это группы анонимных алкоголиков. алкоголик, uh -huh. Они собираются у нас, ну, у нас, и помогают друг другу не пить. Но ну, очень из ста человек, может быть, пять человек хочет реально ходить в группу психологической поддержки. Отдельно uh -huh. работает психолог, но опять-таки к ним не очень хотят ходить. Приходят, говорят, заруби так, чтобы я напил, и все, делай, что хочешь. Ну, а, uh -huh. что... uh -huh. а сами ничего, да, не готовы для этого как сделать? Некоторые готовы, но они не готовы работать uh -huh. с собой. Поэтому тут вот если вы готовы, то мой вот этот менеджер, который занимается вот этими вот этим, он может связаться с вами и мы обсудим все. А у вас есть большая клиника, институт, который. Ну у нас просто лечение. Вот я занимаюсь лечением алкоголизма. Есть еще лаборатория, которая делает анализ. Просто они разбросаны на определенные сегменты. То есть я специально поделил сег сегментировал рынок, потому что так легче продать услугу. Uh -huh. То есть если я предложим, работаю как врач-нарколог, то я только как врач-нарколог. У нас есть уролог, которого мы вывели, и, он, и рекламируем его не как от института медико-биологических исследований, а как врач-нарколог, понимаете? Uh -huh. Мы не рекламируем организацию как таковую. Потому что это... Ну, на мой взгляд, плохая рекламная компания. Ну да, я Нет. институт и не слышал. А, наверное, а слышал, он, да. Я же про это, говорю, это немножко другой подход. Хотя у нас куча врачей, и лаборатория и психологические... Это то же самое, что я создал адвокатское бюро Кирюхинеса. Вот. Потому что все, да, вот решил вот. эксплуатировать свое да. имя, которое... Да, свое да, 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 Свой да. собственный бренд. Поэтому... Да. Поэтому, Поэтому тут и... все понятно. Ну, а да. с точки думаешь... зрения, опять же, видите, вот обмен мнениями, о чем да. приводит мнение что в любом случае, если создать такую так эту самую, то действительно уходить? по деньгам выгоднее такие мероприятия, которые действительно являются неприбыльными, Я не проводить через такую структуру, Я и всем это удобнее. Вот для, для Они себе спокойно, такие, ну, предприятия, которые, скажем, стоят на ногах. Они все равно, если он не заплатит эти деньги, да, вот по экономике, вы же понимаете, он все равно заплатит налог на прибыль. Там типа не был он там, но он там хорошо минимизирует там, но по любому у любого такого крупного предприятия прибыль вылазит. и он им он или государству заплатит, правильно? Совершенно верно. Или сюда отдаст. Они не могут прибыль вообще не платить. Я они понимаю. могут ее чуть-чуть минимизировать. Вот они минимизируют, они могут зарплату повышать, они могут покупать основные средства, там, валовые расходы. Могут и сюда кинуть на это, Я эти вопросы. У меня не видите у меня там календарики есть. Я э, дам вам свой номер телефона, если вы не против. Хорошо? Если у вас... Оставь, Значит, это я понимаете. ее книжки съесть, что. Да, да я книжку это а Я, подъем, я, подъем. Сам, подъем. Подъем. я, я, да. я, завтра Людмилу а Викторовну да, да, у нее в машине. А задача она дает и... этот, э, типовой этот. Ну, в смысле, не типовой, это в компьютере, зачем она будет его выдавать? Вот, да, не компьютер. Просто я ее это, дорожную карту, как там регистрировать, но ну, я помню там все начинается так. Вот протокол собрания мы сегодняшним числом, к примеру, оформили. Да? Мы оформили, его да, мы оформили. Потом сделали этот устав, подработали там все, что надо, сдали в управление юстиции, управление юстиции его зарегистрировало, там и затрат, по-моему, по неприбыльным никаких нету. Потом, Они после этого, -то затраты ну, там минимальное что-то там такое, для неприбыльных очень мизерно. Потом, получив устав, пошли в город получили свидетельство о год регистрации, да. потом статистику получили справку статистики о регистрации в статистике. Все, пожалуйста. Счет и все. Да. Юридический адрес надо. То есть, к примеру, юридический адрес может быть Мой домашний. твой домашний адрес и все. Там для управления юстицией, для город не имеет значения. Потому что это только для налоговой это может иметь значение, чтобы на какую, в какую налоговую вставать на учет. Да. как неприбыльная организация и все так что сегодняшнее мероприятие мы провели продуктивно однозначно продуктивно вот. это давно надо было наконец-то приняли решение о создании потому что от этого ты посмотришь э -э динамика прибавится динамика динамика однозначно прибавится вот. потому что допустим я много раз слышал да но я не знал что оно до сих пор не зарегистрировано не, не, да. О. А когда ему зарегистрировано, это совершенно другое дело. Ну, хорошо, Дима, повестка дня исчерпана. Ваши пожелания нашему движению, нашему, нашему движению. Нашему движению, пожелания. Я думаю, помимо того, что нам сейчас нужно это все сделать, нужно понимать, какие действия, в принципе, необходимо предпринять, да? Ну я буду продолжать то, в принципе, что я и делал, привлекать внимание к движению, значит привлекать больше членов движения. Вот Саша, вот Саша Александр Ильич, это самый первый член движения. Он первый услышал про. Вот здесь вот есть то реки да, такие. Там есть. Номер Но надо больше привлекать внимание к движению. Что мы делали? Мы делали фотовыставку выставку, постоянно действующая. Мы. Я вообще хочу Прощите. предложить, чтобы и в облсовете, и в горсовете были депутатские группы, анти... родители. Ну, э... депутатская да, вы... группа, вы не родители не не против наркотиков. Можно его назвать? Группа. Да. У меня отец. Вот я скажу, принята программа была старым облсоветом, принята программа. Не то, что смирился. По детскому там, по детскому, ну там, Программа такая смешная вообще. Смешная программа. С такой программой мы будем долго ликвидировать детское опьянство и детское Это лако. в горсовете или нет? Облсовет. В областном Да, совете? вот на последнем заседании они ее приняли. Угу. И они ее как-то в попихах, так в попыхах, быстренько-быстренько даже не считали. Да, что, в общем-то, ну, Кстати, опять же, инициировать проведение там сессии какой-то, а там готовят. Ну вот я инициирую, вот, допустим, смотри, раз уж исторически так все складывается, я инициирую, чтобы и при горсовете, и при облсовете существовали депутатские группы. Угу. Э -э родители против наркотиков. Это могут быть представители разных партий абсолютно разные да, партии, у них но... есть там фракции. Да, они разные туда. фракции могут быть представители. Но это есть группа, которая будет инициировать ну, уже. Ты будешь вносить предложение уже. Я вот сейчас статус. Статус. Я вот депутат Нет, областного ты, совета предлагаю. Я понял. Но ты в дальнейшем уже официально внесешь президент общественного объединения такого-то. И направишь официальное письмо, к примеру, на имя Коренюгина, на имя Демченко, если она остается там, да, о, то вряд ли она остается. Ну, какая разница, а ё, Не это имеет важно. значения. Я просто говорю, что ты подписываешь, направляешь, а бумага же идет в какой-нибудь там комитет, да? Чтобы подготовить. Социальная социальной Да. Я думаю, и что... Тот комитет готовит. социальной Да. да Какой-то проект решения. Рассматривает. И вот тебе уже конкретно... Ну, если, ну, то, ясно, что это может плодить в том числе и бумаготворчество. Никуда не денешься. Но, извини, если в результате этой инициативы будет утверждена какая-то комплексная программа. У меня действительно в районе, поскольку центральный был закоперщиком этого движения по профилактике в престола, у нас было направление борьба с алкоголизмом, борьба с наркоманией. Это 87-91 год, партия ушла, все, рухнула вся эта работа. Вот. Борьба там с преступностью, чтоб там ну четыре раздела было. Я могу даже вот то, что я подготовил, это шестая мое авторство. Поднимите. компиляция. Я поднял то, что еще было на уровне там научных монографий или диссертаций неизданных. Получил, сидел там неделю в Москве, переписывал себе, чтобы потом в собственный отпуск сидеть все это выбрасывать в одну брошюру. То есть мы потом размножили. У нас на каждом э, более-менее крупном заводе на центральном районе там, скажем, там мы знали, ага, 61-й, да? Там 25 цехов, да? У -у -у. Значит, мы четко отдали 25 в каждый цех, как уровень маленького завода. И, пожалуйста, будьте добры, не исполняйте. Директором завода утверждено совместно с подкомом. И там все направления от А до Я. Там, на дурмашину отдали, все. Поэтому я найду, у меня есть где-то эти брошюрки лежат. Просто я имею в виду, что там не, не дословно можно все это брать. Но с организационной точки зрения, поскольку все это было, а иногда ж, жизнь же по спирали идет. Иногда надо вернуться назад и посмотреть, а что там было хорошего. Ну, а там было хорошее. Я скажу, значит, помещение есть. Один из членов нашего движения, он предоставляет там свое огромное помещение. Там есть хорошее помещение, там и музей мы планируем сделать. Там я хочу, чтобы там вот эта моя фотовыставка там постоянно хранилась. Он сейчас просто уехал в Венгрию, он по путевке уехал в Венгрию, но к следующему заседанию он обязательно будет. И помещение есть. Хорошее помещение в центре города рядом с БСМП, рядом с Дилерию. Там Отличное помещение просто для этого движения. Значит, что еще? Типография есть. Вот. Полная типография. А? Полная типография в полном. Юридическое обеспечение есть, ну все есть, просто нужно как-то системно это все до кучи собрать и выдавать э, ну, реальные какие-то дела. Но нужно, а реальные нужно, дела нужно отталкиваться от желаемого результата. Да, да, это правда. Но а реальные дела, я думаю, все-таки вот как вот мы, допустим, закрыли магазины курительных смесей, не было у нас ни, ни, ни регистрации, ни организации, ничего, мы ну, просто сидели. Ну кто закрыл? Мы горожане закрыли. Что значит ну, курительная смеси? Ну были в Николаеве такие магазины курительные смеси. Там не продавали наркотик, легальный. О, наркотик. курительная смесь? Ну это что, что наркотик? Что, не помню. А что это? Нет, тут есть очень четкое определение, что такое наркотик. Наркотик? Говори, что такое курительная смесь? О, куритель. Ну, ну мы закрыли уже эту тему. Да. Что ее? Была лазейка, делали это все. Да. Оно там по эффекту где-то похоже. Оно не где-то похоже, оно хуже. Ну Юра, я не оно знаю. Оно хуже, Это потому вот, что я драла... не Александр Александр юридически э, наркотиком называется вещество, которое оно ну, занесено в, в перечень. Да, в перечень. Ну а он был не занесен в перечень. Да, он не занесен в перечень. А если а он не занесен в перечень, же... он теперь он не наркотик? Когда крыша рвала, он посмотри в интернет, ну, набери. Ну, Когда ну, крышу рвала после трех-четырех да, употребление я понимаю, и дети, это с, которые юридический аспект. Да. Ю... Так мы сейчас о юридическом аспекте говорим. Да, мы говорим да, о да, я понимаю, тебе все прекрасно, но тут есть там потом нет. внесли в перечень этот вопрос, работали, когда там хватились все, начали работать и в какой-то там перечень кабмина внесли эти штуки, да? Но ну и не как знали, внесли. Нет, ну а как иначе бы могли запретить? Показываюсь по телевизору, что во всех городах Продавали там и кучу бабок там, да, оборот был. Да. Я вот. И бороться не органы не могли, говорят, а мы не можем, у нас да. нет оснований. Вот. Поэтому потом Наверное, и речь я объясняли так, что оно отсутствует в таком-то перечне. Да, да, потом это. послушались там медицину, милицию, то-то, то-то, да, сделали какую-то, видимо, экспертизу, внесли и сразу все закрылось. То есть любой новый маг изобретенный наркотиком, наркотиком он, наркотиком, не он не является наркотиком до тех пор, пока, да. пока, пока его не его... исследуют и не внесут в перечень независимо от его воздействия на организм. А Саша Балтянский вычитал значит, в интернете, что это такое, и написал огромный классный материал, очень классный материал. И мы к нему приехали, к Александру Балтянскому, и спросили, а действительно это такое? Он говорит, ну поехали посмотрим. И мы поехали посмотрели, и видел, я в своей жизни такого количества накоманал, даже вот у Авербуха я не вижу такого количества наркоманов. Во-первых, он наркоманов, по-моему, не лечит. Ты, типа, по да А лечит. Так, да? А, это Белошов не лечит наркоманов. Да? Такого количества, потому что мы как-то приехали, а у них как раз завоза не было, все закончилось. И они стояли ждали. Ломка да, была? Они стояли ждали, да. Ну это, ну это жуть сколько, мне не страшно, мне было реально страшно. Это вот Днем на Пушкинской ждали, да? а? ждали эту смесь. Да, они ждали эту смесь. А потом же ж мы начали их, когда уже завезли, там, мы начали же их там спрашивать, где ваши документы, вызвали 02, Мелисс, ну, в общем, процесс начали. Целый процесс там открыли. Ой, я к чему это рассказываю? Да я буду это рассказывать всю жизнь. Когда это происходило? Да это было да в, там, в этом году. Это было. в этом году было. В интернете есть там достаточно подробно все. Мы это снимали, показывали. И за полтора месяца до того, как принял решение Януковича это все дело закрыть. Но ну, я знал, что рано или поздно закроют. Как бы учитывая, что мы тенденция у нас в России, мы с опозданием идем все, что делается в России. Потому что в России ее давно закрыли. А если бы не было, допустим, такого вот общественного резонанса, да, то могли бы еще и поддержать. По сей день бы. Сей. Я думаю, по сей день бы еще торговали. Потому что закрыли мы здесь. Не, пошла Закрыли мы, потом закрыли одесситы. Вот этот косарев закрыл, вот этот парень, которому я сказал, не закрывая игровые автоматы. Вот закрываем детское пьянство и закрываем а он захотел закрывать игровые автоматы. Косарь закрыл у себя в Одессе, закрыл. Потом они поехали в Киев, а в Киеве там есть очень сильная организация, там есть Роман Трохин, который аптеки закрывал, где в аптеках метадон закрывали. И они в Киеве это быстренько закрыли, а так как он еще является членом движения Громадской Рады при президенте, то они там это все быстренько провели. И вот как бы есть чем заниматься. И есть чем заниматься. Просто нужно это все систематизировать, все как-то до кучи собрать это все. И это ты будешь потом рассказывать.